компания КАМ именно все проектирование берет на себя. Нам важен результат, потому что нам важно не только сделать какие-то красивые отдельные элементы камня, а чтобы все элементы сложного изделия, как камин в общей сложности, да, чтобы он все друг с другом четко подходило, сочеталось и хорошо было смонтировано уже, чтобы конечный заказчик увидел результат общей работы, так скажем. Для меня это уникальная работа. Именно та работа, которая под силу именно компании КАМ. Этот камин находится в особняке 17 века в Бельгии, и его у себя дома повторил французский архитектор интерьера. Вот. И мы решили взять его за основу, изменили немножко пропорции, но старались повторять пластику всей этой резьбы, которая находится в нем, в этом камине. Изначально у нас было изображение на компьютере, потом мы начали моделировать этот камин. По этой трехмерной модели мы начали делать модели для будущих слепков. Скульптора с графического листа лепят лепные пластилиновые модели, которые должны согласоваться с архитектором, заказчиком. После этого они переводятся в твердый гипс, потому что в дальнейшем резчики с этих гипсовых моделей по точкам, как это было в старину, принято пунктирмашинкой, точка за точкой переносят с гипсовой модели информацию в камень методом убирания лишнего камня. Методика не поменялась за все это время, если мы говорим о ваянии. Я много чего делал в своей жизни. Могу вам сказать, что именно этот камин, он необычный. По многим статьям, начиная с великолепного мрамора, который собирается примениться в этом проекте, и теми людьми, которые это исполняется. Уникальность сейчас в заказчике, в людях, и нужно сделать, чтобы результат был тоже уникальный по качеству. У нас каждый объект особенный и уникальный, потому что мы стараемся выходить всегда за рамки того, что нам дают, той задачи, которая перед нами ставится, или ту, которую мы сами перед собой ставим. Уникальность камина заключается в том, что была перед нам поставлена задача такая, что камин должен выглядеть цельным, монолитным, без швов. Мы различными способами техническими, художественными прятали швы, и я думаю, нам получилось создать камин бесшовный, с изящной резьбой, исторической резьбой,
которая мы максимально повторяли ее ту, которую она там есть. И плюс, конечно же, мы использовали свое мастерство и улучшали вот так, как это возможно в рамках этого проекта.